Поэтому прошу, обрати внимание на то, что я скажу дальше. Я не верю в случайности, я убежден. Все в жизни происходит не просто так. Если ты сейчас слушаешь эти слова, значит, пришло время серьезнее отнестись к себе, к своему здоровью, к своему выбору. Пришло время осознанно подходить к тому, что ты впускаешь в свое тело, в свою повседневную жизнь, в свою судьбу. Если ты чувствуешь, что эти слова находят отклик в твоей душе, напиши в комментариях: «Природа — это аптека Бога». Эта фраза, Маш, не просто слова, это знак, это вера в естественное исцеление. Это символ твоей готовности жить мудрее, легче и здоровее. Как будто ты сам себе говоришь: «Я готов к переменам». А теперь сделай доброе дело. Поставь это видео на паузу и отправь его тому, кто тебе дорог. Возможно, именно эти слова помогут человеку выбрать путь здоровья, изменить свою жизнь к лучшему, осознать: профилактика — это просто доступно и работает. Поделиться — это редкий и по-настоящему щедрый поступок. Иногда одно действие может кардинально изменить чью-то судьбу. А теперь переходим к теме. Сегодня мы поговорим о 8 продуктах, которые не следует хранить в холодильнике, и о рисках с этим связанных. Ты удивишься, но неправильное хранение может не только ухудшить вкус, но и увеличить потенциальный вред для здоровья. Первый. Картофель. При хранении в холодильнике крахмал в картофеле быстро превращается в сахар. А при жарке или запекании эти сахара вступают в реакцию и образуют акриламид — вещество, которое считается потенциально канцерогенным. Хотя прямой связи между акриламидом и онкологией у людей пока не доказано, специалисты рекомендуют свести к минимуму его образование. Как правильно хранить? Держите картофель в прохладном, сухом и темном месте, например, в кладовке. Избегайте хранения в холодильнике. Второй — хлеб. В холодильнике хлеб быстрее черствеет и становится сухим. Кроме того, влажность способствует образованию плесени, а некоторые виды плесени выделяют микотоксины — опасные вещества, которые могут вызывать отравление и даже увеличивать риск развития рака при длительном воздействии. Как правильно хранить? Храните хлеб в сухом, прохладном месте, плотно закрыв его. Если нужно сохранить дольше, замораживайте порционные ломтики. Третий — мед. На холоде мед быстро кристаллизуется, а при нестабильной температуре в нем может повышаться уровень гидроксиметилфурфурола, МФ, вещества, потенциально опасного при высоких концентрациях. Как правильно хранить? Держите мед в сухом, темном месте при комнатной температуре, в плотно закрытой стеклянной банке. Четвертое. Оливковое масло. В холодильнике оно мутнеет, густеет и становится неудобным в использовании. Хотя это и не опасно, структура масла ухудшается, что сказывается на его вкусовых качествах. Как правильно хранить? Оливковое масло лучше держать в шкафу при комнатной температуре, в темной стеклянной бутылке, подальше от источников тепла и света. Продолжение про остальные 4 продукта можно добавить по желанию. Хранение продуктов в холодильнике — привычка, которая кажется правильной, но далеко не всегда такой является. Иногда холод ускоряет окисление, ухудшая вкус и снижая питательную ценность. Особенно это актуально для масел. Оливковое масло. Под воздействием холода масло густеет, мутнеет, а при частом открывании бутылки быстрее портится из-за контакта с кислородом. Как хранить правильно? Держите масло в прохладном, защищенном от света месте, в плотно закрытой емкости. Лучше использовать темную стеклянную бутылку, она помогает замедлить окисление. Кофе. Кофе — пористый продукт, который легко впитывает влагу и запахи. Хранение в холодильнике разрушает его аромат, и вкус становится тусклым. Как хранить? Используйте герметичную упаковку, держите в сухом, темном месте вдали от резких запахов, например, от специй. Избегайте хранения вблизи источников влаги и света. Помидоры. Охлаждение разрушает естественные процессы, которые формируют вкус спелого томата. Холод подавляет активность генов, отвечающих за аромат, и плод
становится водянистым и пресным. Как хранить? Держите помидоры при комнатной температуре в прохладном, хорошо проветриваемом месте. Если плоды уже спелые и их не планируется съесть в ближайшие дни, можно убрать в холодильник, но перед употреблением дайте им полежать при комнатной температуре. Так они вернут часть своего вкуса. Чеснок. Повышенная влажность в холодильнике вызывает прорастание, появление плесени и порчу чеснока. Как хранить? В сухом, прохладном, хорошо проветриваемом месте, например, в кладовке или корзине. Не очищайте головки заранее, это сократит срок хранения. Лук. Как и чеснок, лук страдает от излишней влаги в холодильнике. Он становится мягким, подверженным плесени, может начать гнить. Как хранить? Держите лук отдельно от картофеля. Совместное хранение ускоряет порчу. В бумажном пакете или просто в открытой корзине, в сухом и проветриваемом месте. Понимание специфики хранения каждого продукта — ключ к сохранению их питательной ценности и вкуса. Неправильное хранение может не только испортить еду, но и увеличить потенциальные риски для здоровья. Простые привычки, такие как отказ от ненужного охлаждения, делают наш рацион более безопасным, натуральным и полезным. Теперь давайте поговорим о повседневных продуктах, которые есть почти в каждом доме, но которые многие до сих пор хранят неправильно. Бананы. Эти фрукты очень чувствительны к холоду. В холодильнике их кожура темнеет из-за разрушения ферментов, а сами плоды становятся вялыми. Хотя мякоть остается съедобной, процесс порчи ускоряется. Как хранить? Держите бананы при комнатной температуре, подвешенными на крючке или на тарелке, вдали от прямых солнечных лучей. Если бананы переспели, очистите, нарежьте и заморозьте. Это идеальный вариант для смузи или выпечки. Авокадо. Незрелый авокадо в холодильнике почти не созревает, так как холод тормозит процесс размягчения. Однако спелый авокадо можно хранить в холоде пару дней, чтобы не переспел. Как хранить? Оставьте его при комнатной температуре до созревания. После поместите в холодильник целиком или нарезанным, сбрызнув лимонным соком, чтобы замедлить потемнение. Хранить желательно не дольше 2-3 дней. Яблоки. Яблоки выделяют газ этилен, который ускоряет созревание, а иногда и порчу других овощей и фруктов, особенно зелени. Как хранить? Если планируете съесть яблоки в ближайшие дни, держите их при комнатной температуре, отдельно от других продуктов. Если нужно сохранить надолго, уберите в холодильник, но также в отдельный ящик или бумажный пакет для более длительного хранения. Некоторые продукты все же можно помещать в холодильник, но делать это нужно грамотно. Морковь. Если оставить морковь вне холодильника, она быстро вянет и теряет сочность. Однако и в холодильнике важно правильно организовать хранение. Как хранить? Сложите очищенные морковки в стеклянную банку с крышкой и залейте холодной водой. Меняйте воду каждые 2 дня. Это позволит сохранить хрустящую текстуру более недели. Клубника. Это одна из самых капризных ягод. Она быстро портится, особенно если ее мыть заранее. Влага ускоряет рост плесени. Как хранить? Не мойте клубнику до момента употребления. Храните в контейнере с крышкой или дуршлаге, установленном на тарелке с бумажным полотенцем. Мойте только перед тем, как есть. Листовая зелень, салат, руккола, капуста. Без правильного хранения листья быстро теряют упругость, вянут и темнеют. Как хранить? Тщательно промойте, хорошо просушите, затем уложите в контейнер с крышкой или тканевый мешок. Между слоями кладите бумажные полотенца. Они впитывают лишнюю влагу. Меняйте их каждые 2 дня. Яйца. Многие хранят яйца на дверце холодильника, не подозревая, что это худшее место. Постоянные колебания температуры при открывании нарушают их стабильность. Как хранить? Размещайте яйца на внутренних полках холодильника, острым концом вниз. Не мойте перед хранением. Это удаляет защитную пленку с поверхности скорлупы. Эти простые, но эффективные советы — часть осознанного и заботливого подхода к питанию.
Грамотно храня продукты, вы снижаете количество пищевых отходов, сохраняете витамины, заботитесь о здоровье своей семьи и экономите средства. Это путь возвращения к природе, уважения к телу и понимания, что мы кладем на свою тарелку. Теперь затронем еще одну важную тему — невидимые ошибки, которые обесценивают продукты прямо у нас на кухне. Первое. Использование неподходящего пластика для горячей пищи. Многие кладут еду прямо с плиты в пластиковые контейнеры. Но высокая температура вызывает выделение опасных веществ, таких как бисфенол А, BPA, способных влиять на гормональную систему и ассоциированных с повышением риска развития онкологии. Как избежать? Используйте стеклянные контейнеры для хранения горячей пищи. Если все же используете пластик, дождитесь полного остывания, прежде чем закрыть и убрать в холодильник. Вторая жарка на неустойчивых маслах. Подсолнечное, кукурузное и соевое масла содержат полиненасыщенные жиры, которые при нагревании окисляются, образуя свободные радикалы. Это провоцирует воспалительные процессы и может со временем привести к хроническим заболеваниям. Как избежать? Для жарки лучше использовать кокосовое масло, качественное сало или оливковое масло на среднем огне. Третий — многократный разогрев пищи. С каждым новым разогревом пища теряет питательные вещества, а ее структура изменяется. Особенно опасно многократно разогревать картофель, рис или мясо. Это увеличивает риск бактериального заражения и появления вредных соединений. Как избежать? Разогревайте только ту порцию, которую планируете съесть. Остатки пищи храните в закрытой посуде и не разогревайте их более 1-2 раз. Четвертое. Хранение влажных продуктов. Если вы кладете в холодильник фрукты, зелень или овощи во влажном виде, это создает идеальные условия для развития плесени и бактерий. Такие продукты портятся быстрее и могут выделять опас. Как избежать? Всегда тщательно высушивайте продукты перед тем, как отправить их на хранение. Используйте бумажные полотенца, хлопчатобумажные ткани или сушилки для зелени и салата. Пятая — нарезка продуктов на поврежденных разделочных досках. Царапины и трещины на пластиковых досках накапливают остатки пищи и микроорганизмы. Даже после мытья бактерии могут оставаться. Как избежать? Отдавайте предпочтение качественным деревянным доскам или доскам из материалов, устойчивых к повреждениям. Следите за их состоянием, регулярно обновляйте инвентарь. Используйте разделочные доски из закаленного стекла или качественного дерева и обязательно разделяйте их по назначению. Одна доска для сырых продуктов, мясо, рыба, другая для овощей, фруктов и готовых блюд. Это предотвращает перекрестное загрязнение и защищает ваше здоровье. Готовка в поврежденной посуде с антипригарным покрытием — еще одна опасная привычка. Мелкие царапины в тефлоновом или другом покрытии могут выделять микрочастицы, которые попадают в еду и накапливаются в организме. Со временем это может оказывать токсическое воздействие и даже способствовать развитию болезней. Как избежать? При появлении царапин или повреждений сразу заменяйте посуду. Лучше отдавать предпочтение нержавеющей стали, чугуну, глиняной посуде или жаропрочному стеклу. Такие материалы безопасны, долговечны и не выделяют вредных веществ. Может показаться, что все это слишком сложно или технически, но это не так. Это маленькие шаги, которые легко внедрить в повседневную жизнь, и с каждым новым шагом вы приближаетесь к более осознанному, здоровому и гармоничному образу жизни. И помните, не обязательно все менять сразу. Главное — начать с простого, быть внимательным к себе, своему телу и выбору, который вы делаете ежедневно. Это путь к качеству жизни и настоящей заботе о здоровье. А теперь натуральное средство из китайской медицины, которое особенно полезно после 60 лет для укрепления иммунитета и общего оздоровления. В центральных горах Китая живут деревни, где пожилые люди отличаются завидной бодростью, крепким здоровьем и долголетием.
Там старшее поколение не просто уважаемо, оно активно, трудоспособно, сохраняет ясность ума и энергию даже в 80, 90 и более лет. Одним из ключей к их долголетию считается древний рецепт. Простое, но мощное средство, которое передается из поколения в поколение. Его пили монахи во время медитаций, фермеры в холодные сезоны и пожилые люди для поддержки жизненной энергии, ци и внутренней устойчивости. Этот напиток особенно важен осенью и зимой, когда иммунитет ослабевает, а организм становится уязвимее. Он способствует укреплению защитных сил, улучшению кровообращения, пищеварения и снижению воспалительных процессов. Рецепт здоровья после 60. Ингредиенты. Свежий имбирь, кусочек длиной 5 сантиметров, нарезанный, чеснок 2 зубчика, куркума до 1 чайная ложка порошка или кусочек свежего корня. Натуральный мед 1 столовая ложка, желательно органический. Сок половины лимона, вода 300 мл. Приготовление. Доведите воду до кипения. Добавьте имбирь, чеснок и куркуму. Варите под крышкой на слабом огне около 7 минут. Снимите с огня, процедите. Когда немного остынет, добавьте мед и лимонный сок. Перемешайте и дайте настояться еще пару минут. Как употреблять? Пейте по 1 чашке утром натощак в течение 21 дня подряд. В период простуд, вирусов или резких смен погоды можно повторить курс. Противопоказания. При активной язве желудка, гастрите или нарушениях свертываемости крови следует проконсультироваться с врачом. Беременным и кормящим женщинам не рекомендуется регулярный прием куркумы и имбиря без одобрения специалиста. Этот рецепт не просто напиток. Это часть древней культуры заботы о теле, основанной на наблюдении, мудрости природы и уважении к жизненной энергии. Начните день с этого настоя, и вы почувствуете перемены уже через несколько дней. Почему этот рецепт действительно работает? Имбирь — одно из мощнейших природных противовоспалительных средств. Он стимулирует кровообращение, повышает внутреннюю температуру тела и создает ощущение тепла, которое защищает организм изнутри. Чеснок способствует выработке лейкоцитов, клеток, отвечающих за иммунитет, что усиливает защиту от вирусов и бактерий. Куркума содержит активное вещество куркумин, обладающее сильным антиоксидантным действием. Он помогает снижать воспалительные процессы и укрепляет иммунную систему. Мед — это не только природный антисептик. Он мягко воздействует на слизистые оболочки, успокаивая их, и при этом быстро восстанавливает силы организма. Лимон, как известно, богат витамином С. Он способствует выработке коллагена, поддерживает иммунную функцию и помогает бороться с вирусами и воспалениями. Сила в простоте и мудрости. Комбинация этих ингредиентов работает на глубинном уровне. Она помогает организму восстановить баланс, поддерживает здоровье внутренних органов и создает естественный щит от сезонных инфекций, респираторных заболеваний и скрытых воспалений. Этот рецепт не магия, а результат вековой мудрости, подкрепленной современными знаниями. При регулярном применении и осознанном подходе он способен заметно улучшить ваше самочувствие. Пища и здоровье — все взаимосвязано. Задумывались ли вы, что неправильное хранение продуктов или, казалось бы, мелкие ошибки на кухне, годами повторяясь, могут подтачивать ваш организм? Это не вымысел, а реальность. Если вы дочитали до этого места, значит, вы уже не на том же уровне, что были раньше. Вы стремитесь к осознанности, знаниям, хотите заботиться о себе и изменить свою жизнь к лучшему. Это заслуживает уважения. Мы не можем изменить прошлое, но можем изменить будущее. Каждое, даже маленькое решение, от выбора кастрюли до ингредиентов в тарелке — это акт любви к себе. Это ваш способ выразить благодарность жизни, телу, здоровью, каждому новому дню. А теперь вопрос к вам. Насколько полезным оказался для вас этот урок? Оцените от 0 до 10, как сильно затронула вас эта информация. И напишите, пожалуйста, из какого вы города.
Мне действительно интересно, насколько далеко уходит это послание. Я радуюсь, когда вижу, что мои слова находят отклик по всей России и даже за ее пределами. И еще одна важная просьба. Если этот материал откликнулся вам хотя бы немного, напишите в комментариях. Исцеление приходит из природы. Это простая фраза, как семя. Когда вы ее произносите или пишете, вы делаете выбор в пользу жизни, заботы и природной мудрости. Каждый такой комментарий усиливает цепочку добра. Вы помогаете этому знанию распространяться дальше, принося пользу другим. И не забудьте, книга «Здоровье рождается из природы» из серии «Утраченные рецепты» сейчас доступна по специальной праздничной цене. Это последняя неделя, пока ее можно приобрести. Ссылка находится в описании к видео и в первом закрепленном комментарии. Успейте, пока она есть в наличии. Поделитесь этим знанием. Если вы знаете кого-то, кому важно услышать все, о чем шла речь сегодня, перешлите это видео. Иногда один такой шаг способен изменить чью-то жизнь. И именно с этого начинается путь к выздоровлению. В завершение. На конечной заставке вы увидите 2 дополнительных видео. Они прекрасно дополняют сегодняшний урок и помогут вам углубить знания. Если вы действительно решили заботиться о себе, посмотрите их. Это редкий и глубокий материал, который способен изменить мышление. Не забудьте подписаться на канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующие выпуски. Спасибо вам, что были здесь. Спасибо за веру в природу, в жизнь и в силу информации. До встречи в следующих видео. Желаю вам крепкого здоровья. Обнимаю. И пусть Бог будет с вами.